Кулон рухається до администрации президента. Сейчас мы подходим до кабинета министров. Ой, горит дым! От кабинета міністра идет дым. Нифига себе. А Банду! Эй! Что это за дым? Банду! А, это не на дымом дарят! Банду! Вот домовые шашки. Ну да, знакомый запах на акциях слышала. Кабинет министров за забором в адрес митингующих пустил какой-то дым, непонятно. Газом воняется со всех сторон. Они попытались... Вон еще думала шашка! Боже, травят людей газом! Батухи! Нифига себе! Начинается! Блин, надо... Короче, все в дыму! Все в дыму! Красота! Весь кабинет министров думал! Супер! Молодцы! Гай Бас! Гай Бас! Гай Что -то -то ты ехидно так шеришь? Кого ты кидаешь? Улицы. Ох! какая прелесть! Гранатами надо. У кого гранаты есть? Ага. Карман, кидай. Не поможет. Какая как красиво горит кабинет министров! Боже, какое шоу! Большая милиция наша. Все ты всех, кабинета министра не видно все в дыму. Какая прелесть! Хлопцы, давайте идти до людей. вам уже конец слышали? Какая прелесть! Вот это да! Я бы милицию

Они настолько запугивали. Хлопці, там уже кордон прорвав. Ну що, хлопці, допрыхались, страшно вам, да? Скільки ви нас да лякали? вони нормальні люди. Вони не ходять перешкоджати, ніколи, нічого. Вони просто стоять. Дочекалися. Це вам не 100 людей. Це вам не 200 людей. 200 тисяч там на Майдані. 200 тисяч там на Майдані. Ви розумієте? І зараз люди їдуть. І ви думаєте, ви що зробите? Ні, нічого. От зараз нічого. Нічого. У вас тільки один виход стати разом з людьми. Більше у вас шансу зараз немає. А они же не рады, что их тут оставили. Но. Сейчас, сбор, сбор, сейчас через забор. Ну что подождите. Так надо шутить. Ребята, Азирова, отдайте им все, Меняем Азерова на вашу а, свободу и на вашу жизнь. Ой, такой был только 6. Весь дым в дыму кабинет министра. Верку весь перепуганный. Да. Янукович сейчас созвал экстренное заседание. Что робити? Брать золотые унитазы и кидати. Ребята, бомбу кинули, ложитесь в руки.

да, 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 да. Да, А я не пушу, не пушу, не пушу, не пушу, не пушу. Да, кананалы!